Слово Боже говорить, спаситься ти та весь дім твій. Ми всі прагнемо спасіння нашим рідним. Як це трактувати? Чи це працює 100%, і слово Боже, це гарантує, чи як це зрозуміти, як це розтлумачити? Так, це дуже хороший питання. Спасибо вам, і хто його задав. На самом деле, це заставляє подумати про роли своей мужу і отцу Главе семейства а дом твой что это такое если он у меня мы как прохожие в этом отношении очень либеральны а иногда и безрассудны ну не будем говорить о проблемах расколов в семьях разводов мы не будем говорить о проблемах без отцовщины когда сирот бесконечное множество мы не будем говорить о том что по крайней мере в Российской империи 30% детей рождается вне брака. Где тот, о котором Слово Божие говорит, спасешься ты и дом твой? Здесь вот такая глубокая травма всего общества, в котором разложение ценностей, потеря ценностей оно вот в семье начинается и там и заканчивается. Муж глава жены. Это не современно. Современно, ну, тут все равны, а иногда и наоборот. А муж, вы не, не, детей ваших не искушаете, вы воспитываете их учение Господним. А где в нашем обществе сегодня муж, отец воспитывает детей? С пеленок в ясли, подросли в садик, подросли в школу, да? И на самом деле отцы дому своему не придают отцовского внимания. Ну, это массовое такое, есть такие. Поэтому, когда ты, как отец, восстанавливаешься в функции отца, хозяина, ответственного за свой дом, и ты понимаешь, это территория твоей ответственности, это не просто стул купить или диван поставить, а это вот ребенку дать правильное мировоззрение и сформировать его как образ и подобие Божьим. Это Божий дар, ребенок, данный тебе всем, и жене преподнести вот в этом единении духовном. Да? И когда ты спасаешься, когда ты получаешь благословение Божье, это благословение уже, естественно, на всю твою территорию распространяется. Как распространяется? Через твое исполнение Божьего откровения. И здесь важна именно вера, что я как ответственный передаю и устанавливаю в моем доме, в моей семье законы Царства Божьего. Его заповеди, его принципы это взаимоотношения в супружеские, это взаимоотношения между родителями и детьми, это отношение к окружающему миру. Все это имеет значение. Все это имеет значение, причем все это закладывается с детства. И когда ребенок получил эти принципы в действии, да, его может зашатать. В самостоятельной жизни он может и как блудный сын оказаться, но заложенное в родительском доме правильное основание, оно будет сопровождать его до последнего вздоха. И вдруг окажется, что прожив жизнь, может быть, так тяп тяп ляп А в конце жизни вдруг он говорит, Господи, помилуй, это не пропало. Спасешься ты и дом твой, это заповедь велика. Она дает еще одну штуку как раз родителям, когда дети подрастают и как бы вольничают. Ну, в силу обстоятельств, современный мир такой. Дети уже с 13 лет там, могут на ну, родители в тюрьму или там в прокуратуру или полицию заявить, что там что-то меня притесняет, права уже я не имеют. Так вот, когда я убежден, что спасешься ты и дом твой, я никогда в адрес своих детей не скажу, что они служат сатане, даже если их жизнь сегодня оказалась не такой, как мне бы хотелось. Свойственно молодости познавать жизнь, и познание происходит через отрицание навязываемых стандартов, чтобы у них вызрело самостоятельное, ответственное отношение к окружающему. Они сперва стремятся все попробовать, и поэтому они выходят за рамки родительского наставления или школьного, допустим, ограничения, и поэтому они попадают иногда, что называется, в дурные компании. Но когда родители знают, что это мои дети, и над ними Божья благодать присутствует, и спасение дома, Богом дарованное мне, как отцу, мужу, оно на них распространяется. Мои молитвы будет достаточно, чтобы их сберечь. И в нужный момент они остановятся на краю обрыва. Они будут спасены. Это очень важный психологический элемент уверенности христианского родителя, отца или матери в том, что мои дети, они даны Богом для жизни, не для ада, они даны для жизни. Я что сделать мог, я сделал. Что я сделать должен был, я сделал. Именно исходя из того, что они больше дети. И вот тогда дом э, спасешься ты и дом твой будет реализовано через такое именно сотрудничество взаимно. Я как отец в дом внедряю Божьи законы, Бог исполняет свое обетование. Он сказал, я с тобой, не бойся, не бойся. Мне подобается ваш выклик до человеков. Тому що, в принципі, ми так не акцентували, що це, по-перше, відповідальність чоловіків за спасіння свого дому. Тому я дякую за такий акцент. Також я ви знаєте, є звичайно, що родини, де можливо немає чоловіка, немає батька, але часто ми чуємо свідоцтва, що по молитві матері. Дитина, яка відходила від Бога, і навіть були і залежності, і там серйозні проблеми. Але потім ці діти говорять: мама молилася 10, 20, 30 років, і це спрацювало. Так що, я хочу, щоб дійсно ця віра наших глядачів вона підкріпилася, щоб продовжувати молитися. Це і дійсно відповідальність і батька, і матері, і навіть слово Боже говорить до дружин і що якщо в тебе чоловік не віруючий, то ти не кидай цього чоловіка, а молись, тому що ти не знаєш, що прийде час, він може навернутися до Бога. Тому так, це відповідальність в першу чергу і чоловіків, і дружин, матерів, і дійсно Господь обіцяє, що якщо ви будете вірними, то я цю обітницю зроблю у вашому житті, що дійсно. Кожен має можливість прийти до Бога з наших рідних. Тому продовжуємо молитися, продовжуємо і брати відповідальність. Тому ви правильно сказали, що я думаю, я як батько я маю молитися, я маю читати слово Боже з дітьми, я маю бути прикладом, і воно тоді, знаєте, як осолює і дім, і дійсно тоді діти будуть дивитися на мій приклад і. приймати цю віру і передавати наступним поколінням. Тому дуже дякую за цю відповідь.